В Украине. То, что на сегодняшний день происходит здесь, в Харькове, то, что происходит на сегодняшний день в Донецке, так называемый политический туризм, когда нам приезжают, возражают российские флаги, когда территория Украины, исконная территория Украины, которая задекларирована. И территория Украины, Крым становится территорией оккупации. По-другому не назвать. Уверен в том, что каждый из нас, из украинцев, должен иметь четкую позицию. Наша задача сплотиться. Наша задача не дать провокациям разделить Украину. Не дать провокаторам уничтожить ее независимость и суверенитет. От нас зависит очень многое, от нашей позиции. Не зависит, на каком языке мы говорим, не зависит, в какую церковь ходим, не зависит, э, не имеет значения, какая национальность. Намного важнее, если ты живешь в Украине, любишь ты эту страну или нет. И наша страна – Украина! Сегодня стала Украину. Сегодня стала Сегодня! Сегодня не песня наша. Сегодня слава не герой. Вы не посадовый злочин. Вы не перешкоджаете хулиганским действиям. Будь ласка, наведите порядок. Милиция, выполняйте свои обороты.